Малыши Ризма прибыли на землю! Им нужна твоя любовь, музыка и песни, чтобы расти. Ризма растет постепенно. Если его любить, играть с ним и петь ему песенки, он вырастет еще. Вау, это чудо! Теперь с Ризма стало еще веселее. Он танцует под музыку и поет в ответ. Тебя ждут и другие сюрпризы. Каждый Ризма уникален и имеет свой музыкальный стиль. Какой достанется тебе, это сюрприз. Ты готов взять Ризма к себе домой? Заведи себе нового, необычного друга Ризма!